Мы не будем повторять ошибок прошлого, когда в интересах повышения обороноспособности, где надо, а там, где было и не надо на самом деле, мы разрушали свою экономику. Rusia tidak akan terlibat dalam militerisasi negara dan ekonomi, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. Dia menambahkan bahwa angkatan bersenjata dan seluruh komponen militer negara akan ditingkatkan. Selain itu, Presiden mencatat bahwa Rusia akan meningkatkan angkatan bersenjatanya. Ini akan terjadi dengan tenang, berirama, tanpa keributan secara konsisten. Kami tidak akan terlibat dalam militerisasi negara dan militerisasi ekonomi. Pertama-tama karena tingkat pembangunan yang dicapai saat ini, struktur ekonomi dan seterusnya tidak memerlukan ini. Kami tidak membutuhkannya untuk melakukan sesuatu yang tidak perlu yang merugikan negara, merugikan rakyat kita dan ekonomi bidang sosial. Saya ingin menekankan sekali lagi bahwa kami tidak bermaksud dan tidak akan melakukan ini, kata Putin, berbicara pada sebuah pertemuan dari Dewan Kementerian Pertahanan Rusia. Militerisasi ekonomi adalah pembangunan ekonomi yang bersandar pada penggunaan secara masif alat-alat militer negara untuk polisi dan tentara. Мы не будем повторять ошибок прошлого, когда в интересах повышения обороноспособности, где надо, а там, где было и не надо на самом деле, мы разрушали свою экономику. Мы не будем заниматься милитаризацией страны и милитаризацией экономики. Прежде всего потому, что достигнутый уровень развития на сегодняшний день, структура экономики и так далее, не требует этого. Нам этого просто не нужно. А делать что-то излишнее в ущерб стране, в ущерб нашим людям и экономике, социальной сфере. Хочу подчеркнуть это еще раз. Мы не намерены и не будем этого делать. Мы будем совершенствовать вооруженные силы и всю военную составляющую государства. Но будем делать это спокойно, ритмично, без всякой суеты, последовательно. Будем решать задачи в сфере укрепления обороноспособности в целом и решения задач, которые стоят в ходе специальной военной операции. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.